Господин испанец, имя которого я не понял. Привет! Э, вот с этой дамой мы спорили Мак, на тему гомосексуальных браков. Что дело. Вот гомосексуальные браки, это должны быть легализованы? Конечно. О, слышал? Даже нет никакой споры. Не понимаете сейчас, понимаете, через 5, через 10, не понимаете сейчас, вы не понимаете, через 5, через 10, Ну вот во Франции люди вышли, глаза против. Да, Испания тоже. Значит, получается, не демократично было? Это не вопрос демократии, это вопрос права человека. А почему ты должен что решать, яблоко, что рот, должен делать другой человек? Нет, ну, и кого любить, если... и как любить? Если вводим, что брак это отношение не между брак мужчинами. Брак это отношение. Но это же относится и как правило покрывает и тех, кто гетеросексуальный. А почему ты будешь жить меньше, спокойнее, или твоя семья будет жить хуже, если две мужчины или две женщины они записывают? А ты касаешься, ты я лично, твоя лично, нет? Ну, вот 100 тысяч 000... человек, 100 тысяч человек, Например, в этом самом. Но это не вопрос демократии. Это какой, если тебя, ты не гомосексуальный лесбиянка, какая тебе разница, что они будут делать? Вопрос о том, должны ли быть гомосексуализм. Они грани, тоже гомосексуализм не Нет, подожди, это да. все равно, что должны ли быть гет легализованы гетеросексуальные браки. да, ты. или о, это. 95% людей. Или это у вас есть права обещать, кто может описаться, и кто не может описать. Это описаться. такой же абсурдный вопрос. Алис. Да. Вот именно абсурдный <ты> вопрос. <всё> Скворец вышел немного любви. Ну я не знаю, если. В Америке <со> Америка. Пред, что Америка зарабатывает, производит больше, чем весь Европейский Союз, потому что население там в несколько раз меньше. Проблема с браком, что это не почему Европа против, потому что Если в Америке вот примут закон такой, не посоветовавшись, что стрельба стрельба на Это хуже, чем ускорбление, чем ускорбление. Я думаю, человек, кто-то давил какой-то ума или какая-то... Нет, ну, там и не Нельзя против. Это не люди. Это бред какой-то. это люди? как все остальные. Это как если здесь сказал, негры, они не могут записаться. Почему? Хорошо. Потому что они негры. Инцесты это это он не, это, это не, Это не, это не, не были люди. Тогда и инцест может быть тоже в браке. Ну это когда родственники между собой. Знаешь, я, конечно, я не собираюсь никому ничего не запретить, но это у да, них проблема, же, будет, потому что давай, давай, если ты, если люди, помоги найти того, кто будет <плес> <рес> а... а давай на двоих. Я считаю, на что давай. Гом... Я тебе еще? Не про... сейчас... здоровье. не Что же самое? Не здоровье. здоровье. Нет, не <папалка> здоров. Это болезнь а какой-то. Как <папалка> Это прямо яблоко. Ну попало не туда.

В да, данный момент какая ситуация здесь, Россия? Оппозиция или социальные движения? Или... Какая ситуация в данный момент? Что люди я, знали. Думаю, я думаю, что сейчас оппозиционные движение находится в определенном кризисе. Вот. И, и в этом, в первую очередь, наверное, виноваты те, кто стоит, так сказать, у руля.

Петербург и Москва — это разные кухни, и у нас, в общем, все несколько сложнее, потому что здесь не может возиться даже между собой договориться. Ajá. Y aquí, por ejemplo, es más difícil porque incluso entre los distintos grupos sociales o partidos que hay, que son eh, pequeños, incluso entre ellos no pueden ponerse de acuerdo. Hoy aquí en San Petersburgo hay dos marchas distintas. Ah, en en la otra vez, en la vez anterior, fueron cinco. Él no sabe qué es lo que va a pasar. Y bueno, ¿y tal vez cómo pues посмотрим, посмотрим чисlo, va a pues Vamos a ver qué ocurre el día, 15, el día 15, porque el día 15 supone que hay una acción conjunta, ¿times vido más que? Sí, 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 sí. Ah, el día 15 también va a haber marcha en San Petersburgo, igual que en Moscú. ¿Cómo ves ve el futuro de Rusia? Bueno, obviamente, lo que pasa es que tiempo de los cambios radicales él piensa que dentro de poco habrá cambios radicales. Hubo ya su intento y su posibilidad el anterior invierno. Pero por diferentes pero por distintas razones uh, cuando estaba claro que el que el gobierno estaba perdido que no sabía qué hacer no tenía rumbo Pierre piensa que eso se va a quedar en la, esos, no, esos cambios que no han ocurrido ya en el invierno anterior se van a quedar en la conciencia de los líderes eh, sociales que están en Moscú pasiva este es el río fíjate como está ahí el río y eso es San Petersburgo bueno, esto también